два, три. Это такой трактор. А вот это совиное гнездо. А это я пока вообще не знаю. Эта лошадка Белянка очень красивая. А вот это Золька. Она кушает лавку. А это лоза. Там виноград растет, и она с такой палкой. А это бык. Такой рогатый. Огонек. А вот это кобыла улыбка. Она очень красивая, и мама лошадка. Вот это Миник Сахал. А вот это Бабел Блоня. А вот это подставка для пукала. Тук-тук-тук-тук-тук. А вот это буленка, она на ножках тут стоит. А вот там написано места. А там, там живет полкан, который я там прочитал. Место. А это такая лошадка. Буян. Вот это ослик, бублик. А это такая балашек. Снежинка. Пук-пук-пук-пук. Вот это тариклойка. Семиоколоска. А вот это такие аистов гнездо. Они машут кал-кал-кал-кал-кал. Вот это Василиса такая. Она сидит. Ау! Она свалилась со стульчика. А вот это коза, делиза, во все стороны глаза. А вот это ослик Бублик. Вот это который у Игната бывает. Вот смотрите, что можно сделать. Колестик, плюсик. А вот это такой дяденька. Размер вон такой размер, как жираф. Это такой ежик, он вот такого роста. Кто там пришел? Это Галя, да? Давай убиваем все.